Да, это хороший опыт ну, для меня. Думаю, все ошибки мы уже на этой Олимпиаде уберем. Каждый, кто хочет, пусть попробует и поймут, как это. Конечно же, четвертое это центральное. У меня аудио мешаю а, ауди. Все 66 километров в час. Где? Трасса Днепрокрываров. За тренировку можно обо всем подумать 10 раз, а потом на следующий день одно и то же. Предложил переехать в Днепр. Мы с того момента вместе в Днепре Баттерфляй на 200 метров? 200 метров, да, баттерфляй за минуту 54,79. Добрый день. Сегодня у нас в гостях мастер спорта международного класса по плаванию. Человек, который завоевал лицензию на поездку. Париж 2024, Денис Кесель. Доброго дня. Здравствуйте. Денис, очень приятно, когда представители нашего города отправляются на такое знаменательное, такое огромнейшее событие, как Олимпиада. Ты в своей жизни уже второй раз поедешь на Олимпийские игры. Я еще раз хочу сказать, что тебе не повезло с Олимпиадой в Токио, потому что она была закрытая, вы по большому счету да. ничего и не видели, да, были да. в замкнутом пространстве, но у тебя появился опыт выступления на Олимпиаде. Что это за опыт? Чему тебя научило Токио? Да, это хороший опыт для меня. Те ошибки, которые мы там э, сделали на Олимпийских играх, э, думаю, все ошибки мы уже на этой Олимпиаде уберем ну, по поводу технических э, плаваний. Ну ошибки ты можешь да. обозначить какие хотя бы одну-две. Ну, у меня проблемы с подводной частью, хотя мы всегда стараемся работаем над этим и как-то очень тяжело это нам дается. Баттерфляй вообще очень тяжелый, если по мне вид спорта, потому что это и пресс, это и ноги, это и руки. Но вот чисто технически, мне кажется, что это один из сложнейших видов плавания. Все считают, что да, потому что зафиксированы все группы мышц, хотя в других стилях тоже зафиксированы все группы мышц, но в баттерфляе это как-то тяжелее, чуть-чуть для всех. Каждый, кто хочет, пусть попробует и поймут, как это. Любимая дорожка какая? Конечно же, четвертая это центральная, потому что все призеры э, плавают все, на ней, да? Да, все самые сильные спортсмены выступают на четвертой. Это в, в центре бассейна, в центре арены. <смех> <смех> Хорошо. Я знаю, что кроме плавания ты очень любишь машины. Какая у тебя машина и как о какой машине ты мечтаешь? у меня Audi и мечтаю о Audi. Так уже другой, ну, другой модели. Какая самая большая скорость, которую ты развивал на своей машине? 266 км в час. Где? Трасса днепр -Криворог. Хорошо. Знаешь, я много в спорте, и я считаю, что самая тяжелая работа – это у пловцов, потому что она слишком однообразная. То есть да. и у легкой... В легкой атлетике, скажем, каждый раз погода какая-то, то помещение, то, то, то все. А у вас каждый раз ты приходишь в один и тот же бассейн с одной и той же водой, с одной и той же крышей, и идет вот эта тяжелая, во монотонная процесса, работа. Да. Да, во время тренировочного процесса даже не пообщаться, потому что под водой Мы не разговариваем под водой, как рыбы, наверное. Сколько километров ты проплываешь в среднем за тренировку? Я понимаю, на данный момент. Сейчас я плаваю 12 километров за день, и это за тренировку 6 километров. Когда ты плывешь, вот у меня есть спортсмены, пловцы очень высокого уровня, и они говорят, что иногда я могу петь, иногда я могу что-то сам с собой разговаривать. Что э -э делаешь ты? Да, некоторые спортсмены, когда какую-то песню застряли в голове и плывут, напевают ее. А у меня постоянно что-то, что я сделал после тренировки, что я не так сделал, что я так сделал. Ну, мысли жизненные все проходят сразу за тренировку. За тренировку можно обо всем подумать 10 раз, а потом на следующий день одно и то же. От сборной Украины в плавании будет три человека. Ты Журтаков из Днепра и Миша, Четыре, в общем, будет. И... И... Миша Романчук, и кто четвертый? Бухов, Бухов Владислав, он сам из Донецка, ага. и выступает за Киев. Ага. Вот смотри, вот Миша Романчук, он мне рассказывал. Ну, ты же знаешь, что его жена, Михай да, Романчук, да. который тройной прыжок да. и так далее. И вот он мне рассказывал, говорит, что жена надо мной издевается. Мол, у нас в легкой атлетике мы можем с формой как-то там придумывать какие-то варианты. А у вас плавки и только плавки. То есть тут Но в экипировке да, никак да. повыпендриваться не получается. Ну да, во всех других видах спорта в основном там много. Разнообразие, хоть есть какое-то, а у нас все однотипное. Вот насколько утомительный, вот это же какие крепкие нервы надо иметь, да, чтобы каждый день, по два раза в день приходить, плавать, плавать, выполнять одну и ту же тяжелую монотонную работу. Вот что-то внутри должно же тебя сподвигнуть на это. Да, это очень тяжело, но заставляет выполнять ну, весь тренировочный цикл. Это мечта и плюс как моя работа, это финансово и ну, чтобы содержать свою семью. Ну, в общем, это работа. Тяж да, тяжелая это, Да, это как у однообразная... сетков, работа у кого-то на заводе у кого-то в офисе сидеть. У меня работа в бассейне, находиться э, в воде. Э, твой тренер э, Карташов Константин Николаевич, он с тобой был и в Токио, и да. с тобой он сейчас э, поедет, не, поедет в Париж, Париж. он не будет ехать. А, не едет? Не, он, мы сейчас э, дойдем до э, с, до отъезда в Париж, весь тренировочный процесс, и потом э, уже буду находиться там, будет главный тренер и мы четыре человека. Насколько будет тяжело без главного тренера отправляться на такой важный старт? Без моего личного тренера. Без твоего личного да. тренера? У нас с тренером во время соревнований и так мы по минимуму друг с другом общаемся, только там может где-то что-то подойти, подсказать. А так во время соревнований выполняю свою работу и во время соревнований мне особо тренер ну, присутствие тренера не обязательно. Ну, знаешь, вот у нас в Днепре был Олег Протасов. Он сначала играл, потом пришел сюда как тренер. И ему как-то задавали вопрос, мол, почему вы, в отличие от других тренеров, никогда не бежите к бровке поля, не кричите, что-то не советуете. На что он ответил? Он говорит, все, что нужно было им сказать, я сказал в раздевалке. Да, и вот то что Картошов, мы. Карташов, мне кажется, этим как-то да, похож. Да, что на мы натренировали, оно уже будет покажет на дистанции, уже будет поздно о чем-то там, ну под... о чем-то уже говорить. Ты... Плюс спортсмены во время соревнований они такие более злые, настроенные к дистанции своей и чуть-чуть оно так, как можно сказать, подвешивает все, что где-то что-то кто-то там рядом постоянно находится. Хорошо. <паспорщик> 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 У тебя на руке обручальное кольцо, да. ты уже человек женатый, чуть-чуть приоткрой занавес, расскажи, как зовут твою жену, где она училась, где она работает, ну и дальше. Она училась в Креомроге, мы познакомились в Креомроге, в заведении. Э -э каком заведении? Она... она работала там администратором. Да. И, а я пришел с другом посидеть, там, попить чай. Да. И мы там познакомились, и, ну, увиделись. Потом нашли, я нашел связь с ней. И связались, и пообщались. и Потом, ну, все пошло уже. Э -э она отучилась в авиационном в институте в роге потом мы, мы уже как раз познакомились с ней и потом мы с ней просто встречались и я ей предложил переехать в и мы с того момента вместе не переехали ты сам родом из Кривого рога как когда ты переехал в Днепр и почему я пере... я сам с Кривого рога да я переехал в 2000 пятнадцатом году э, по причине то что при Роге в моем бассейне не было таких условий которые мне предоставили в Непрописной э, плюс подошел тренер к моему тренеру предложили сотрудничать вместе, подготавливать меня к соревнованиям. И я, получается, здесь, потому что здесь база лучшая для подготовки. Но иногда все равно держу приворок, вижу, конечно же, со своим тренером, плаваю там это когда у меня есть либо свободное время, либо когда у нас в Днепре, как вот это было с метеором, когда прилетела ракета, бассейн не работал, когда были вот эти, ну, разные проблемы с бассейнами, то я, конечно, еду в урок и там тренируюсь. Ты много катался по белу свету, выступал в самых разных бассейнах. У пловцов существует такое понятие легкая вода. Вот для тебя какой бассейн с самой легкой водой? Там где я показал самый лучший результат? Это в Корее и там я поставил рекорд Украины. Батерфляй на 200 метров. 200 метров, да, За минуту 54-79. Э -э И завоевал пятое место на чемпионате мира. Э -э хорошо. Э -э как, как определяешь вот эту легкую воду Ты по конечному результату? Э -э бывает э -э чувство одно, а результат другой. Бывает вроде бы по чувствам вода легкая, а потом проплываешь, а результат плохой. А бывает, когда по чувствам все хорошо, легкая вода и результат очень хороший. Вот так и определяется, когда то и то совпадает. Хорошо. На этой оптимистической ноте, я думаю, мы поставим точку. Я хочу пожелать тебе, чтобы в Париже вода была легкой, чтобы в финал ты вышел на четвертой дорожке, и чтобы все было у тебя замечательно. А потом, ну а потом фанфары, Пьедестал, награждение да. и все самое наилучшее. Да, спасибо, спасибо тебе, большое. удачи, да. тебе, Карташову, всей сборной Украине, которая там будет. Я надеюсь, мои дорогие друзья, что мы после Парижской Олимпиады обязательно встретимся, пожмем руку и поздравим нашего Дениса с очередной победой. Спасибо.